Я восхищен твоей работой. Это уникальное исследование. Мой инстинкт подсказывает, что здесь присутствует другое вещество. Ты думаешь, мы открыли новый элемент? Наука меняется. Еще недавно ученые верили, что Земля плоская. Покиньте мою лабораторию. Вы упускаете шанс стать частью величайшего открытия. Я докажу им, что они не правы. Мы думали, что атомы устойчивы и неделимы. Как оказалось, не все. Я назвала это радиоактивностью. Наше открытие может вылечить рак. Невероятно. Ты меняешь мир. Нашу работу номинировали на Нобелевскую премию. Но они указали только мое имя. Ты присвоил мои достижения, купался в лучах этой славы. Что я мог поделать? Ты мог просто заниматься наукой дальше. Люди стали жаловаться, что мои открытия приносят болезни. Так ли уж полезно для человечества раскрывать тайны природы? Всю свою жизнь я пыталась понять невозможное. В этой борьбе нет победителей.